Все, после дождя полярный медведь огромные свои шапки не удержал. Куст молодой, поэтому не вынесла душа поэта таких красивых и огромных соцветий, не удержал. Лежит. Краса Лескова тоже прилегла. Ну, молодые кусты не выдерживают огромные шапки. Лаймлайт, молодец, красавчик. Но куст уже взрослый, поэтому держится. Молодец. До дождя не успела подвязать. Все, лежит. Ну вот соцветия, которые потолще веточка, та еще держится. А шапки огромные. Не выдержал. Бобо красавчик, ему все нипочем. Вот красавчик. Начинает подрумяниваться. Свои ажурненькие шапочки держит. Все пучком. Молодец. Молодец. Diamond Rouge тоже подразвалилась. Но у нее, конечно, в этом году у меня очень тоненькие веточки. Много оставила веточек. Соцветие такое намокло. Уже начинает розоветь. Развалился. Хорошо, что тут на невысоком штамбике он и поддерживает кустарники со всех сторон. Вот так. Diamond Rouge. Отдыхает. Ванила Фрайс, красавица. Уже начинает розоветь. Очень красиво розовеет. И, конечно же, тоже разложила свои соцветия. Так красиво развалилась на тонких побегах. Нужно повыше формировать. Вот как красиво уже розовеет. Телефон не передает эту красоту. Ванильно, сливочно-клубничная красотка. Это граффити. Куст молодой. Тоненькие побежки развалились. А вот такой устойчивый. Я думаю, что это устойчивый сорт. Граффити. Так начинает розоветь красавчик. Очень мне нравится этот сорт. Особенно, когда он приобретет свою уже окраску. Так красиво он окрашивается. Графичное соцветие. Довольно-таки крепкий, устойчивый сорт. Не очень высокий, 1,5, наверное, метра.
Здесь тоже ванила фрайс. Разложила свои побеги на можжевельник. Мокрые, тяжелые шапки. Но фантом, стойкий оловянный солдатик. Устойчивый. Уже слегка-слегка розовеет. Совсем слегка. Такой красавчик. Сильвер доллар тоже держит свои шапочки. Но он еще, я думаю, что не совсем распустился. Шапочки небольшие. Сильвер доллар крепкий такой, устойчивый. На этом все, друзья. Всем пока.